Да. Друзі, всім гарного дня. Заїхали сейчас на пробойчик біля нашого біля нашого нашої гаража. І как раз от така от помоечка. Солоденька. Солоденька. Сейчас. І... А вот арч. Глянь, тут что-то вверху. Слушай, тут на хорошие. Что тут тут какая-то душка. Душ, я проведу. И мы сейчас хотим э, приехать на гараж и сделать, друзья, маленький обзорчик. Ну что мы нашли на сегодняшний день. Вот и сейчас вот уже, что мы заехали, вот такие гирлянды есть, гирлянды. Вот такие ящики мы заберем их. Ты его, Нет, ты это забирай, забирай. Новый, да. Вот. И вот это, глянь, смотри, коробочки это на Новый год ставили. Вот. И мы сейчас посмотрим. Глянь, слушай, какой-то пойло. Ну, я не думаю, что это кто-то насял. Блин, я пробовать не буду. Да. Не пью. Даня это... в нашем деле. Да, не попробуй. Да. Опять посвящение надо вот. Полное. паштет полный. Я, а я? вот еще, нас, смотри, полный. Yeah, полный. Паштеты. Паштет. Слышишь, Арч? Ну, я не знаю, что это, проверим. Это Daniels. Джек Дэниелс, пожалуйста. Выquez, Слышишь, я так понимаю. Я покошу, я imagino, вот. Тут смотри, Короче, сейчас... Да вон там что-то коробка... Да. Арчи, быстрее сейчас что-то мы... Так. Ну, просто сделаем быренько и пойдем. И пойдем делать обзорчик. И пойдем, друзья, делать обзорчик на то, что мы... Я уже берем. Да. Так, давай я вот это сейчас вот это Артур, подойди, пожалуйста, возьми его сразу туда. Кого? А вот вот этот вот ящик. Тут какие-то моменты. О, все, туда его сразу бам. Угу. Мыльнорыльные, -рыль. да? Ну хорошо. Это... Это не надо нам. Ага, слышишь, Артур? Вот еще тоже... Что-то непонятненько сейчас. Вот. Какой э. вот, смотри. Да. Вот этот, да, снимаю вот этот. Блин. Давай, давай, он там еще аккуратно. Видишь, как ты? Самая конченная помойка. Да? Она да, у нас постоянно Так. Слышишь? А вот так красное или там что-то есть, или нету. Вот дыбануть. Ага, да, бери. О, парфюм. О, парфюм я люблю. Нам это... Вот это Нядя. Тебя. Зубная мужичка. А, О. Коко. Шанель. Коко. А эти полные, судя и почти. <свеч> там, там. Вот полный тоже. Слушайте. Ну вот вынос такой, друзья. Просто заехали случайно. Ну, мне нравятся такие выносы. Зарядка. Вот. Да, и вот да, оно. Это. Здравствуйте. Чуть -чуть. Э, пока, пока не. Пока, по пока не. Да, да, чуть позже. Ну, а ти ось це така от... О. Так що, друзі, все, зараз їдемо в гараж і будемо там вже дивитися. Так, друзі, ну що, ми приїхали до нашого гаража. Що, будемо заходити і будемо дивитися, що, що, ми, що ми зробили, що ми, що ми зробили, що ми понаходили ну, на протязі неділі, тижня, да? Тижня. На протязі тижня. От це зараз, що тут тут буде, ну, ви побачите на столі, це, так, скажемо, віршки. Віршки, да? так? І ну, з чогось почнемо. Може, відсюди. І я буду по можливості старатися. А, ну, кожный, не кожный, а где вещь стоит, ну, буду делать, работать скрин, сколько она взагалей кошта. Вот, что вот, мы сегодня, когда ехали на гараж, нашли такой вот триммер. Друзья, я покажу чуть позже, сколько он кошта. Вот такой вот. Включили. Да, хорошо. это, да, він? працює. Так, е, насадочки. Так, идем далее Нашли целую кучу. Ну, це принадлежности для э, ну, людини, яка займається нігтями. Вот. Ну, это я показываю совсем ну, не все, потому что его дуже-дуже багато, дуже багато. Сейчас покажу, что он ну, к нему относится. Е Я думаю, а ну, Артур, да сами, пожалуйста. Э, ну, дівчина, кто занимается. А ну, пока что есть вот какие-то... Вот. Переносит изображение. Ага, вот, Артур подсказывает, что переносит изображение да, на, на Ти якщо підказує мені, якщо вдруг може щось. Так, йдемо далі. Хочу показати часи. Знайшли отакі часи Мазератті. Вони не працювали, а поміняли батарейку. Все, часи роблять. Будемо виставляти на продаж, так що ну, покажу вам, сколько вони коштують. Также уже вот луч. такие часики луч. Не скажу, что старенькие, но они в исправном состоянии. Так, а цен, ну все ж находим на помойке, на сметнику. Вот. Часики такие. Ракета. Сейчас, чтобы светло было. Ракета. Ось такой, такие, родинок такой. Вот, и будущее расскажу, показываю, где стоит, тут вот сколько оно все коштует, скрины. Так, вот, тех, кто занимается спортом, друзья, сейчас покажу, сколько она а, стоит. Так, а стоит она, вы бачите, 550 гривен. Ну, совсем новенько, совсем новенько. Так, вот такие игрушки. Ну, может, кто-то в детстве в играл такими вот. На руку одеваешь и все, и будет тебе... Вот тут все герои. Ну, насколько есть. Зайчик, вовка, то коровка. Так, знайшли пауэрбанк. проверили его. Все работает. Все четенько. В общем, это все со сметника, друзья. Телефончик. все робе. Так, вот такие окуляры. А я не бачу тех. Ладно, их. Да. Нашли дуже гарні окуляры, друзья. Есть вин-код на них. Все, итальянские. Новые стоят э, 600 долларов. 600 долларов. Это, ну, естественно, ну, коштуют новые. Так, далее далее идем идем далее ну це вот такая надо будет поменять батарейки и все це какие-то лихтары что-то такие ночничок так друзья ось дуже гарна такая да парфюм Килен, Килайн, Килен, да? Вот. Артур подсказываю, я ему верю, бо парень молодой, все знает больше, чем я. В общем, сколько они? Четыре с половиной, такие, не, да? Не. Это не эти, Шанель да? А, Шанель. А, вот эти, вот эти, выбачаюсь, вот эти полторушку стоят. А Шанель четыре с половиной, да? 750 мл вот. Я покажу их, в каком он. Это оригинал, друзья. France. Вот. France. Да. Да. вот такие вот тоже есть. Так, идем дальше. Ну, зарядки для аккумуляторов, телефончики. Вот, идем дальше. Так, подойдем к фарфорчику, друзья. Это вообще история была такая, вот такую игрушку, фигурку точнее, и еще одну нашел Артур на смытнику. Вот, когда мы поехали на пробойчик, и я пока месь хотел обглядывать э, ящики. Э, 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 вот, Артур звал и кажется, вот знайшов нашел все фигурки. И одну мы продали за 1200 уже. Вот, за 1200. Там, ну, может, фото покажу, которую продали. Вот, еще такая АЕ. Вот. Меня парень хотел ее, мой знакомый, который занимается такими речами каже, ну отдай мне я ее продам. Я кажу, не не отдам. Я хочу сам ей пробовать продать. Вот такая щея Так, что у нас дальше? Ну, такой кувшинчик, чаша, пиалка. Так. Так, друзья, идем дальше. Ну, ладно водки мы попозже подойдем вот еще е такая вот такая девчонка правда на жаль витку то запясть да рука немножко ну такая у нас индуска вот, идем дальше <связать> так Знайшли так ну, просто купу лаки, друзья. Они реально, це, я не знаю, кто то или уезжал, или съезжал, и просто его, ну, взяли и просто выкинули. Ну, просто выкинули. Я все не хочу это перебирать, ну, показывать, да. Лаки новые. Ну, как новые. БУ, понятно, пользовались, но каждый достаешь, и он просто, ну, Анна ну, Артур, достань, пожалуйста, так вот. -то. Там его действительно... гель-лак да. Хватает, я не знаю. Может, Может кто-то... Какая-то жиночка и заберет это, потому что э, пару ящиков было вот именно наполнено этими для лака, Ой, для лака, для ногтей. Вот. вот колба такая, и там разные насадки. Вот. Так, идем дальше. Ось 6 тоже надо давиться полное. Угу. Главное, что не содержит алкоголя а бачит. Ну. Так, друзья. И нашли также а, ктось касалэтто, да? Що це таке? Я взагалі не вживаю алкоголь. Я не знаю, що це, але запах відчуваю. ну, спирту, в общем. да. О, ось що. на... Белот, да, Артур. Белот. Ну, це он, так. Да, це віно якесь там. Мейсон белот. І. Так, що тут у нас ще? Віскі, да? Ні, Лондон. Да, я не знаю, даже взагали... Да, ладно, хорошо. Мы не знаем, не будем угадывать. Вот. Джейк Дэнилсон, да. Друзья, вот все, запечатано, запечатано. Люди просто выкинули, друзья. И мы попали в это время в нужное. Вот. Мартини, пожалуйста. Уже такая же пожелтела Эмблемка это. Кофе турецкий, есть Махмед и Фенди, да, ну, кто знает, вот в таких банках, это немножечко другое, но ну, гарное кофе. Так, по паштетикам, друзья, вот, печенка, тут у нас тоже печеночка, в общем, раз, два, три, четыре банки вот таких вот. Так, вот, друзья, тоже такая бомбина, вино, вино. Все, ну, мы это открывали, и есть запах алкоголя, то есть спирта. Вот. Так, что еще? Термосы. А, угу. водка. а водка, вот, друзья, водка. Вот водочка тоже. Ну и на, название водка, вот в такой бутылке водка. Дальше. Куколка сзади, вы видите, там он стоит. Друзья, все не показываем. Все не показываем. Потому что, ну, я вам сейчас так э, бегло покажу, что у нас в гараже. Это то, что мы решили показать, что сейчас есть. Вот, нашли вот такую сумку. ГУЕС, да? Вот. Э -э, в магазине она стоит около 9000 гривен. Вот такая сумочка. Она в хорошем состоянии. Ну, понятно, за, она уйдет там, ну, может, за тысячу, полторы. Вот. Ее заберут. Кто это понимает, тот. Ладно. Вот. Так, дальше. Подушечка такая ортопедическая, да? Mm -hmm. И вот комплект одеяла и подушка. Все четенько. Новенькая, хорошая. Ну, БУ, ну, в очень-очень хорошем состоянии. Но ну, также матрас. Вот. Матрас. Вот, э, все это комплект идет вот, пара обуви, хотя ее много обуви и я вам скажу, ну новая сумочка тоже вот оригинал, что это за сумка, Артур, Майкл Корс, вот и есть норковая, не норковая а волчья шуба, есть косухи кожаные, ну в общем вот тут так, друзья, а вот еще набор покажу для туриста, так скажем, вот, тоже нашли. А ну, Артурка, убери вот это, пожалуйста, держи я сейчас. Угу. Вот. Так, друзья, вот такой вот наборчик для похода. Ножички, стаканчики, рюмочки, полотенечко, солька есть, дощечка есть. В общем, ну реально, кто ходит, ну, в походы, тому цве дуже будет бомба. Такой клач. Вот. А, такие вот подарочные ящички упакованы, но ну, были уже. Мы их просто забрали и все. Ты, вот. может, кому-то будут какие-то подарочки сделаны. Так что вот, друзья, okay. то, что было бажание вам показать, то, что есть. Может, кого-то заинтересовать что-то, вы можете писать. Ну, писать в комментарии. Вы можете может отмечать что-то или... Ну, в общем, как-то дать знать, что вас что-то зацикавило. Потому что это все, все будет продаваться. Вот, мы это вывозим все на барахолку. Подсобираем еще. И будем вывозить. Друзья, так уж вас прошу поддержать наш контент. Это подписочкой, это комментарием. Ну, и лайком, естественно. Так что буду приветствоваться. Я вам быстренько сейчас так прокажу, покажу, точнее, потому что тут такой немножечко бардак у нас. Это то, что вот находится вот сейчас резина новая, реально новая там, ну она, в общем, всего, всего хватает. Но это будет все на своем месте. Вот шуба Он такая, ну, в общем, там висят косухи, пиджачочек. Так что, друзья, всем гарного дня и хороших, хороших дней, в общем.